Мужики, всем привет! Хотел бы все рассказать немножко о скрипе в задней части на Хавале H9. Но сначала расскажу о своем гараже. Были некоторые комментарии, что вообще где он стоит и где он находится, что это такой за гараж. Ну, такие нехорошие комментарии. Вот. Вот это вот все вот отбито, это я отбивал сам. Он был просто шире. Ворота переделывались из-за того, чтобы машина она сюда входила. Но это я делал давно, чтобы предыдущая машина входила. То есть внедорожник. Я ездил до этого на седанах. Вот, перед тем, как предыдущий внедорожник сюда входил, пришлось отбить вот так вот. По-варварски. Ну, скажем так, это не гараж, а просто, ну, пусть будет называться это навесом. И все. С воротами. То есть это не полноценный какой-то гараж там с ямой и так далее. Почему здесь много шамурдяка лежит? Это из-за того, это все вещи рыболовные. Вот тут зонт огромный, удочки, плащи, стулья и так далее. То есть мне, в принципе, есть куда это положить все, но, понимаете, это все ходить, то есть взял, закинул, взял, выложил. Поэтому такой вот бардак творится в гараже. Машина, главное, стоит под навесом. И все, как бы и ладно. Вот. Резину, кстати, я поменял. Вот она стоит. Менял я, кстати, не в дилере. Менял просто в шиномонтаже обычном. Там были сомнения, типа, это датчики там стоят. Я спросил у них, это вообще, говорит, не проблема. Просто меняем и все, все хорошо будет. И реально все хорошо. Цена, ну, цена в 2,5 раза ниже, скажем так. Потому что я звонил, узнавал дилер. Вот. Ну, вернемся. Что хотел рассказать про скрипы. То есть услышал я это чисто случайно. Вот, когда просто по очень неровной дороге ехал. Просто там такие перепады дикие. Вот, если просто вот так вот сейчас качаю машину вот прям ногой, то есть ничего нет. Но если прям усилие сделать конкретно, чтобы услышать это. Я ехал тогда без музыки, у меня немножко стекло было приоткрыто. Я еле-еле это услышал. И вообще были видосы как бы до этого у кого-то, что там скрипит спереди там. Ну, ничего такого нет. Вот. И вот сейчас я покачаю прям сильно. Вот, я прям сильно качал. Я думаю, было слышно. Я думаю, может, какие-нибудь сайлент-блоки там или что-то. Ну, потом попросил отца. Он еле-еле, так, конечно, раскачал мне, чтобы я это посмотрел, услышал. Но оказалось, это даже ничего не в подвеске. Вот, все гораздо проще оказалось. То есть в заднем бампере снизу между рамой и между бампером стоит, ну, как уплотнитель типа пенопласта черного. И вот он по раме немножко скрипит. Потому что, как говорится, сейчас покажу, бампер крепится как и к кузову, так и снизу к раме. Может быть, из-за этого. Сейчас постараюсь подлезть вниз и показать. Ох, не знаю, будет видно, нет. Вот как бы рама идет. И между бампером вот этот мягкий пенопласт.
Вот я его немножко шевелю. Вот как раз он об раму немножко и трется. Вот. Все оказалось немножко проще. Я думал, что-то в подвеске. У меня было в седане Марк 2 Тойоте, что реально скрипел сайлентблок. Я его, ну, как бы немножко смазал там маслом, брызнул. Ну, когда это было зимой, тепло настало, и все прекратилось. То есть я думал, что здесь так то же самое будет, но оказалось, все нет. Вот. Решать эту проблему я никак не буду, потому что это мелочь. То есть это надо реально по перепадам какие-то ехать, чтобы это услышать. Вот. Я реально там просто ехал. Вот. Так что решать это никак не буду. А так да, все засрано, конечно, гараж. Вон. Тут даже подвеска от мотороллера висит, рычажная передняя. Раньше это просто был гараж для мототехники. Ну просто гараж, я ездил на Урале. Вот, даже могу показать. Остался мотороллер, но это батин. Я, конечно, на нем ездил, вот он, муравей стоит. Ему очень много лет. У него был один, вот это потом второй стал. Покупался он за 6 миллионов. Кто поймет, тот знает, какие деньги тогда были раньше. Все было в миллионах. Вот. Ну, работает, заводится, ездит. Как бы. Чинить приходится. Вот. Так что так, если у кого появится такой скрип, вы не переживайте, ничего в этом страшного нет. Я думаю, что, конечно, можно это как-то решить. Вот, но я поскольку узнал, что это, ну, сам методом тыка, скажем так, что это всего лишь типа пенопласт там. То есть мне похрену, я это не буду решать никак. Вот. Кстати, от замены резины, когда сменил Купера этого, который все боятся и требуют продавай сразу. Ну, я, конечно, так и сделал. На продажу я его поставил. Вот. Ездить я на нем вообще не собираюсь. На этом Купере. Даже если она была бы хорошая, я все равно бы ее продавал бы. Потому что мне надо что-нибудь из АТ. Минимум. Может быть МТ. Ну, скорее всего, я останусь на АТ. Может быть, немножко высотой повыше. Что-нибудь повыше. Маленько. То есть не на 65, а на 70. Вот. Может быть, такую же возьму. Но в любом случае надо резину. То есть не шоссейку мне. Как бы вот так. По пробегу у меня получилось. Что у меня получилось? Не знаю, сфокусируется, нет? Что-то не фокусируется. О, вот так, может, видно. 2,325. 2000 километров, короче, я проехал. В принципе, все нормально, все работает. Вот. Пробег, конечно, большой. Все равно. То, что все это не трасса у меня. По трассе, кстати, довольно-таки неплохо. Все. А вот так вот. Ну, мне, конечно, это никак
не влияет. Я ездил мало, не знаю. Ну, ест и ест, мне без разницы, честно. То есть, если кто ездит много и по разным дорогам, то есть, имейте в виду. Есть мало он не будет. А так, я специально брал бензин в этот раз. Вот. Пока вот меня еще интересует такой вопрос. Я ездил на Кайроне. На дизельном. На грязевой резине. И я поливал на нем 140 по трассе нормально. Там, кстати, тоже шумка неплохая. Может, кто не знает, как бы. И спокойно ехал 140, и мне было комфортно. А вот когда я на ней разгоняюсь 140, мне почему-то страшно. Не знаю, по какой причине. Может, я просто не привык еще, или что? Вот это вот мне непонятно, немножко напрягает. Может, потому что она больше или не такая аэродинамичная, то есть как конкретно внедорожник. Вот это непонятно. То есть 120 там нормально все. Вот если 140 поливать, что-то немножко как-то стремновато. Ой, ну ладно. Посмотрим. Так, в принципе, в общем, машина доволен. Вот. Хвалить не собираюсь ее. И говорить, что она охренительная машина, тоже я не буду. Вот. Все будем смотреть со временем. Так что вот так вот. Ладно, посмотрим, что будет дальше. Все буду снимать. Шумка неплохая. Хотя и в Карне ездил, тоже шумка была неплохая. Вот. Эта машина, конечно, потише. Вот. На других, скажем так, высокой категории там дорогих машин я не ездил, сразу скажу. Вот. И буду всегда сравнивать исключительно с Кайроном. Вот. В некоторых случаях Кайрон выигрывает, а в некоторых проигрывает. То есть комфортность, то есть на небольшой скорости передвигаться вот так. Конечно, это да, машина хорошая. Но Кайрон тоже далеко не ушел, скажем так. Мне нравилось все. Насчет коробочки, кстати, это Кайрон работал поадекватней. Просто единственное, что это, конечно, помощнее. Вот. Так, конечно, все устраивает пока. Посмотрим, что будет дальше. Ну ладно, ребят. Спасибо за просмотр. У нас вот уже осень полным ходом. Не знаю еще, поеду на рыбалку, я не поеду. Может быть, когда-нибудь съездим. Так что ладно, всем счастливо и всем пока.